Всем привет, меня зовут Дмитрий, компания Талькорос, город Петрозаводск. Мы производим печи-камины для дома и печи для русской бани. У нас сегодня на мини-обзоре печь-камин Катарина 25. И сегодня я расскажу вам о том, как одной печью можно обогреть второе помещение. Печи-камины оборудованы жаровыми трубами. Это серия 20 и 25. Две трубы, но в данном случае я их вывел в одну трубу, одна снизу, другая сверху. Это нужно для того, чтобы можно было обогреть, как я сказал ранее, второе помещение. У меня немного другая ситуация. У меня эта комната проходная, как вы видите, и мне нужно обогреть вот эту комнату. Она довольно-таки большая. Здесь у меня в районе 40 квадратных метров. Я приобрел вот такой вот вентилятор. Его вставляю в нижнее отверстие, включаю в розеточку. Вот. И теперь сила потоков становится гораздо сильнее, и она добивает до следующей комнаты. У кого такой проблемы нету, достаточно пользоваться просто этими отверстиями жировых труб. Надеюсь, я объяснил понятно и доходчиво. Прошу прощения за мою речь непрофессиональную, но я не блогер, я просто производственник, который пытается донести информацию о печах, которые мы производим. Всем спасибо за просмотр. Еще раз покажу печь-камин. У нас это уже вторая топка. Вот, дрова догорают. Всем спасибо за просмотр. Всего доброго. До свидания.